саженцы лоха серебристого высаживают в открытый грунт как весной, так и осенью. Растение относится к светолюбивым, но и в полутени развивается неплохо. К составу почвы не слишком требователен, единственное условие – грунт не должен иметь слишком кислую реакцию. Растет растение достаточно медленно. Годовой прирост составляет 15 см. Высота взрослого куста достигает 5 метров, наибольшую декоративность лох серебристый приобретает во время цветения. Душистые цветы распускаются в июне-июле. В августе созревают съедобные плоды с богатым химическим составом. Вкус ягод приятный, но их редко употребляют в пищу из-за крупной косточки и малого количества мякоти. Лох серебристый — это дерево,